ей надо там пожить со своим женихом. Полгода, годик. В общем, пока он не сделает ей предложение, они там будут жить. Я вам еще раз повторю, что я вам не дам ключи от своей дачи. Нет, вы посмотрите на нее. Дачу возле моря купила и корону надела. Забыла, откуда вылезла. Что ты мне глаза закатываешь? Я тебе рассказываю про свою доченьку. У нее жених очень состоятельный, из Европы. И надо показать ему, что моя дочь тоже голубых кровей. Я даже не хочу продолжать этот диалог. Вас провести? Ключи быстро. Или сейчас же звоню своему сыну и рассказываю, что ты за мымра.